пошла. Продолжаем дальше наше строительство, друзья мои. Итак, мы в прошлый раз остановились на этом уровне. На этом уровне, правильно? Что мы сделали дальше? Мы установили дверку нашей духовки. Вот она стоит. Все, она уже работает. Выложили камеру, внутреннюю камеру. Вот она ее вся, вот. Также над дверкой установили клин, как и внизу, один в один. И заложили ее. И сейчас покажу внутреннюю часть, что мы сделали. Сейчас Серега обойдет с той стороны. Серый, вот так проходи и сверху снимай. Да. Сейчас мы всем покажем, что у нас внутри находится. Что у нас находится внутри. Да, вот сюда с нами видно, нет? Это все видно? Да, видно? Все, отлично. Вот, как я уже говорил, значит, вот эта вот камера, духовая камера, она обнимается со всех сторон огнем, пламенем, с вытяжного канала, который я показывал. Вот. Здесь мы все обняли, камеру мы закрыли. Вот. Продолжаем дальше здесь делать. 4 вент-канала, которые мы открыли в самом низу, продолжают также идти. Вот. Далее что мы делаем? Далее мы сейчас сводим вот эту часть в один дымоход, в основной центральный дымоход, и установим потом вьюшку большую. Здесь тоже я покажу, как мы сделаем дальше. Значит, ну дальше будет видно. Работаем дальше. Выключай. Нажимать? Да, на красный.